на канале Егора и Иван. И сегодня мы будем с Егором играть в дуэль. Егор свинка в дуэли, а я почему-то курочка, а не цыпленок. Я не знаю почему. Но я Егора расфигачу, я знаю, куда ты идешь. Так. Не знаю. Где ты? Ты вот отсюда шел? Так нельзя, надо не прятаться. Если ты будешь прятаться, у тебя будет звание нубик. Давай, да где ты? Хе-хе, я выиграл. Хе. Так, давайте. Так нечестно. Yes, я выиграл. Это надо было себе копить монеты на настоящее про оружие. Для настоящих профессионалов. Блин, у меня мало здоровья. Не знаю, что мне делать. Так, мне надо открыть. О! Как тебе это, малыш? Где ты? Ой, я взял аптечку. Где ты, жалкий трус? Где ты? Где ты? Эй! Я жду тебя на дуэль. Эй! Ну, честно, ты зарабатываешь, man. Не надо было зарабатывать. Где ты? Где ты? Да где ты? Откуда я? Привет! Привет! Уже ты 5-й раунд. Ну да, я же профессионал. Все, я выиграл. Типа выиграл меню. Мне дали 25 монет. И давайте еще один раз. Ну, давайте. Дуэль. Вот. Ты всегда выигрываешь. Ну, это твои проблемы. Нет. Дуэль. Так, название. Потому что часы. Оружие. Часы. Потому что у тебя крутое оружие. Надо было копить. Это не мои проблемы. Так. Где ты? Где ты? Я знаю читерство. Так. Так. Где ты? Так запрещено! Никто не запрещал, Ваня. Ну ты, блин, вонючка. Только нубики так делают. А? Ну ты нубик. Ну, без Гера говорит, что я не... Хе-хе. Хе-хе. Ты жалкий трус. Ты подохнешь, а нет. Так нельзя! Да, Егор! Так, стреляем в него. Привет! Так, мы его разнесли. Жалкого нуба, который летает на вертолете. Напишите в комментариях и поддержите меня, что я никакой не был. Угу. Так. Где-то... Так нельзя. Блин, как по этой локации надо понять. Ты чё? Ничего? Да блин, я так не играю. Да при чем здесь я? Скажите. Потому что у тебя крутое... Надо было накапливать. Нет, не лень. Ну ты лентяй.
Так, убивай его. Так, Еще немножко. еще немножко, и ты умрешь. Да. А вот смотри. Хе-хе. Тебе кобзды. Так нечестно. Да при чем тут я? Это твои... Потому что у тебя крутое оружие. Да это все честно. Вот. Хе. Эй, только нубы так делают. Это Ты сообщ... тоже вообще-то. Нет, это... Да вот это вот. О, тут что-то горит. Ну ты, конечно, нубик. Эй, ты ничего? Дядя. Простите, дядя. Видишь, читерство это плохо. Давайте что-нибудь себе купим, у нас 65 У монет. меня 19. Может, поддержишь меня, чтобы я себя убивал? Ну, давайте еще раз. Да, давайте еще раз. Сейчас, подождите. Вот этот Давайте купим себе новые эмоции. Нет. Давайте себе купим ванную. Ну, она не покупается. Ладно, мне ничего не нужно. Подожди, я себе могу какой-нибудь топорик. Так, создаю дуэль. Давайте вот эту локацию. Я тебе легкую. Кекнг. Дуэль. Кекнг. Все. По-твоему, это так нечестно. Честно. Посмотри, кто там за тобой бежит. Хе-хе. Ну, конечно, я знала, что здесь происходит. Так. Подожди, да. Подожди. Ты подожди. Так. Да так На. нечестно. Ладно. Давайте прощаться. Нет, еще, я же сказала, еще один дуэльчик. Я грустный. Потому что меня обижает этот. Ну ладно, тебе конец. Фас! Зомби не на меня! Хе-хе, ну чё? Понял, кто тут про? Ну всем пока, вы были на канале Егора и Иван Пупанки.